Добрый день, уважаемые зрители! В ремонте акустика Microlab мультимедиа аудио Pro 1. Значит, и вот я включил уже его 220 вольт, включаю питание и ничего не происходит. Что же, приступим к разборке. Крышка снята, вот такой он полупустой внутри, плата управления, плата усилителя, трансформатор, ну и всякие маленькие разъемы. Сейчас будем проверять, что у нас здесь происходит. Первым делом я хочу проверить трансформатор. Для этого прозвоним первичную обмотку. Прямо от вилки, через кнопку, через предохранитель. И видим, что она прозванивается 33 Ома примерно. Теперь прозвоним вторичную обмотку. Вторичную. Звонится. Звонится. Вторичная обмотка тоже как бы прозванивается, все хорошо. Сейчас попробую включить и уже померяем напряжение. Подключил питание и меряем уже после диодного моста постоянное напряжение. 25 вольт и 26 вольт. И суммарное 52 вольта. Все красиво, все хорошо, напряжение есть. Почему же не работает? Проверяем, ищем дальше. Вот что я обнаружил, друзья. Вот на этом разъеме мы сейчас с вами меряем и видим присутствие 26 вольт. С этого разъема вот этот кабелечек идет на эту плату. И меряем на этом разъеме 0 вольт. То есть питание с платы питания не доходит вот на эту плату. А с этой платы уже идет шлейфик, вот он, на плату управления и индикации. Вот сюда. И естественно у нас ничего не горит. Ну, я так вижу. Ха-ха. Все дело просто. Обратите внимание, если вам видно, разъемчик просто вылез. Сейчас я его поправлю. Отключу питание 220 вольт, чтобы меня не ударило. А ну-ка. Включаем. Все равно не горит. Ладненько. Сейчас прозвоню разъемчик, провод. Если вы покупаете в интернете, то пользуйтесь кэшбэк-сервисом EPN. EPN позволяет вам сэкономить в более 1000 крупнейших магазинов-партнеров, таких как AliExpress, Gearbest и другие. Регистрируйтесь, и вы сразу начнете экономить. Вот здесь регистрация. Регистрация очень простая. Я сам пользуюсь и вам рекомендую. Вот моя статистика за небольшое время. Я уже сэкономил $65 73 центов, а $7 96 центов уже могу хоть сейчас вывести. Ссылка на EPN в описании под видео. Так вот, хотя напряжение на плате появилось, но плата, обратите внимание, все равно ничего не горит, индикация не горит, не работает. Давайте покажу, что напряжение поступает.
Пожалуйста, 4,9, 4,9, 4,9. Ну, есть еще у меня два варианта. Возможно кварц, а возможно вот эта микросхема. Сейчас попробую, возьму осциллограф, посмотрю, что происходит на кварце. Ну вот, взял я осциллограф. Давайте посмотрим для начала питание. Видим, питание есть. Питание хорошее, сглаженное, никаких импульсов, все нормально. И теперь я хочу на кварце, тут есть кварц такой, померить частоту, есть ли там какая-нибудь генерация. И вижу, что никакой генерации, никакой частоты на кварце нету. Поэтому у меня первым делом мысль поменять этот кварц. Ну а если не пойдет, тогда будем уже менять микросхему. Ребята, смотрите, выпаял я старый кварц R6000, наверное, на 6 МГц. И впаял кварц с материнки КТС-25 ГИГ 25.0G. Наверное, 25 МГц. Так вот, ну, это я так, для эксперимента, для пробы. Включаем питание. И видим, питание появилось. Более того, даже как бы все работает. Регулировка, все хорошо. Ну что же, я думаю, все-таки надо поискать в магазине родной кварц на 6000 МГц. И запаять его, потому что ну, непонятно, как будет с данным кварцем оно себя вести, будет ли стабильно работать. Поэтому сейчас пойду в магазин, сбегаю, куплю то, что нам надо. Купил в магазине кварц 6 МГц. Сейчас быстренько его запаяем и проверим, как он себя поведет, заработает ли система. Система, как вы видите, светодиод загорелся. Давайте посмотрим, что происходит на контактах кварцах. Увидим ли мы частоту. Итак, подключаем осциллограф. Все, пожалуйста, все есть. На второй ножке. Ну, на второй ножке, естественно, не должны мы ничего видеть. Только на одной ножке. Генерацию 6 МГц. Амплитуда 2,5 вольта. Так, ну теперь надо собрать и в комплексе проверить звук, регулировки, потестировать и так далее. Друзья, подкинул вот я такой динамик, валялся у меня где-то в коробке. Включил усилитель, подключил его к компьютеру и давайте что-нибудь включим. Немного динамик не вытягивает по мощности. А так все регулируется, все работает. Если видео вам помогло, палец вверх, подписываемся на канал. Всем удачи, пока!